гостя приглашает, зятя на блины. Есть с икрой и семгой, можно чуть попроще. Со сметаной, медом, с маслом ели мы. Сегодня свое гостеприимство проявляет зять. Теща идет к нему на блины. Блины к приходу матери пекла дочь, жена зятя. Теща приводила с собой подруг, чтобы похвастаться перед ними, за какого хорошего парня выдала свою дочь.